Главный мой совет будет такой. Начинайте выебываться. Если вы никогда не выебывались, уже пора начать. Никогда не поздно. Выебывайтесь так сильно, как никогда этого не делали. Везде и всегда. Если вы не выебываетесь, значит вас беспокоит чужое мнение, значит вам чужое мнение важнее вашего собственного. Забейте на это все и выебывайтесь. Живите здесь и сейчас. Сию секунду. Кайфуйте и выебывайтесь.